Thank <laughs> Учитывая вот специфику его, что оно затрагивает и интегрирует в себя и в свою работу половину структурных подразделений больницы, это будет невероятный толчок к новым наработкам практическим, к новым наработкам технологий, и все это будет конвертироваться в спасенные жизни. Много было слухов и споров в процессе скажем так, неправильной конкуренции поставщиков. Писали, что это и бэушный аппарат, что поставленный непонятного года изобретения. Сегодня все установлено, мы видим, что это новейшее оборудование. Дом, его можно отстранить, чтобы он не продолжал дальше там вот это да. а, свою деятельность. Меня интересует больше почему он на работе. Давайте не перебивать. Не, почему Я... шишка на работе? Я это только хочу Я, услышать. Вы дадите мне сказать? И вы, к сожалению, являетесь его адвокатом. Потому что я был где-то в прокуратуре, да, и мне сказали, только что Прыг приезжал и просил за него, чтобы его там... Я, там давайте я... вы за свои слова. Я отвечаю за свои слова. Я, за вот слова. я простите, при прессе говорю, что вы являетесь его адвокатом. Понимаете, потому что мне сказали, что приезжал губернатор за области, Это же вы пока. Я не адвокат. Человеку сказать, что он виновен, можно может только решением суда на основании уголовного производства. Это раз, если вы живем в правовом государстве. Во-вторых, я был генеральным прокурором только для того, чтобы это дело расследовалось объективно, объективно. Я э, технические требования к новому аппарату. 29 декабря привезли э, ну, кучу ящиков, как это положено. Приняли их там. Ну, честно говоря, на тот меня момент меня не, не смутило. Я подумал, что так и нужно, что там присутствуют работники СБУ. Месяцами идет монтаж. Когда? Что? Идет, идет. Я этого ничего не знаю, в этом ничего не, как бы не участвую. Бегают, э, совсем другие люди, даже не связанные с нашим отделением, и даже не связанные с руководством больницы. Визуально. Но ну, где увидели, чтобы за 1 миллион евро или этого висело, на, на стойке висело три телевизора, не должно висеть четыре. Дальше приходила комиссия, если, насколько я понимаю, депутатов областного совета, где я на их прямые вопросы, как я, я и дал прямые ответы. Прямо скажу, я не выгораживал главного врача. Правда, и высказался там же, что есть достаточно тоталитарные и тиранические методы управления, и что меня явно путь преследовать. Есть факты и документы. Если вы позволите, если вам это удобно, да, я вас готов завтра.